Мы зашли на сайт МОЗа и посмотрели приказ номер 258, о котором говорил Юрий Иванович. Этот приказ был 12 апреля 2012 года. И никакого отношения к тому, что там написано сегодня, нет. А нумерация, которая была в ноябре месяце в МОЗе, она идет 950-966. Так что, возможно, это документ, который принесли в больницу, он является и не документом. Возможно, это просто чья-то уловка использовать каким-то образом. Пройдет, пройдет, не пройдет, не пройдет. Это мы еще не проверили, поэтому вы тоже можете, наверное, проверить его содержание. Номер 258. Почему он датирован 28, 28 ноября? На самом деле в МОЗе в реестре он стоит 12 апреля или 11. 11. Теперь главный вопрос. Устал предприятия детской больницы, конечно, это документ, по которому больница должна жить и работать. Это, собственно говоря, документ, которым она руководствуется. Как можно было в нарушении главному принципу без руководителя больницы разрабатывать основной документ, для меня непонятно. Сегодня идет реконструкция больницы. Сегодня вводятся новые технологии, сегодня заводится оборудование, сегодня готовятся новые кадры, сегодня расширяется количество э, работников больницы. Безусловно, это должно было лечь в новый устав. И он должен был меняться, потому что старый уже и жил себя как и по срокам, так и уже по тем э, правилам и условиям, которые новые сегодня идут в больнице. Безусловно, должна была быть либо рабочая группа совместно с МОЗом, либо, может быть, доручение руководству подготовить этот новый Устав, новые правила игры и подать его на согласование в МОЗ. И он должен быть как орган управления больницей, обязательно принимать в этом участие. Но это почему-то не произошло. Более того, это произошло в очень тяжелый период для больницы. Когда идет реконструкция, когда идет, э, реально происходит уменьшение э, коек для лечения детей из-за того, что создаются неудобства э, строительством и реконструкцией. Больницу обезглавливают. То есть мало того, что они работают и так в полевых условиях, таких еще лишают управления того, что они должны делать. И делали это очень качественно в таких тяжелых условиях. Это второй момент. И третий, я думаю, что с вашей помощью завтра, э, ну сегодня, я думаю, ляжет информация премьер-министру, и завтра на Кабмине на он вынесет распоряжение на обсуждение кабинета министра для того, чтобы отменить этот указ, если он был таков. Потому что статус национальный, он дается больнице для того, чтобы на него реагировали самые высокие чиновники в нашем государстве. Собственно говоря, этот произвол, я так думаю, произошел из-за определенных амбиций некоторых руководителей Моза. И в данном случае на них должна быть реакция соответствующая. Если наказ является недействительным, то это даже уголовное преступление. Это даже не государственного чиновника какой-то проступок. Это уже немножко другая, как бы идет оценка. Все.